Благослови, блаженнейший Владыко. Благословен Бог наш, всегда ныне и присно и во веки веков. Притекаю, богоносные, движа ваша молитву помощь. Преподобные отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Антоний, богоносный, Феодосий, богомудрый, на Руси и на первоначальнице и наставнице, первыми опоупши ума доброту, вашими к Богу ходатайся, паки утоприте, наставляющими к покаянию. Преподобные отцы наши Печерские, молите Бога о нас. Стефане, всехвальные, Никоне, всечестные, Христово стадо вещи предводители, Ионы и упавшие, Богоугодно, в неусыпных стражах нашли, Богом не вашими благоприятными молитвами умилостивите, преподобные отцы наши Печерские, молите Бога о нас, славу мира сего и вся красная, не во что же вменивы, все изрядны во пламя,
славе небесной причастника, покажи мне твоими молитвами, славу Отцу и Сыну и Святому Духу, Божественным Владимире Царю, Романе с Давидом, мучеником красота, чада сущего, но соединенный вашей прабовою, Богу меня представите, умение и присно во веки веков, аминь. Твоими молитвами к своему Отцу, Богородице, скоро спаси меня от лютых, Тебе бы помощницу сущую в бедах все стяжах навсегда. Небесного славно совершающие, Дамиане, Агапите, блажении, тем же я к вам прихожду, святие, исцелите меня, язвы душевные и телесные, немощну сущу, преподобные отцы наши, печерсти, молите Бога о нас, о Нисифоре, блажение, предвидевый вся и предвещая ясне, со Иеремием же и Матфеем, яко пророцы, предвидяще беды, належащие скоро мне избавите молитвами вашими. Преподобные отцы наши, печерсти, молите Бога о нас. Исааки, премноими страданий, низложив и дьявольскую прелесть, тя Христе молит, избави нас от той искушений, и спаси много милостиве. Преподобные отцы наши, печерсти, молите Бога о нас. Лаврентия, затворив и себе Господеви, и дерзновение мною стяжав ее туду к нему, не престай моляся всегда, еже изъятися нам от различных страстей. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, предварите раби Божии, прежде даже не поглотит мне до конца всеубитель, избавите скоро душу мою от лютых, и мир вожделенный даруйте, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. Зол множество смущает меня отовсюду, и беззаконий потоцы обуревают меня. Почтися предвори, и настоящей нужды изми меня, владычице, ходатайством Твоим. Преподобные отцы наши, печерсти, молите Бога о нас, о липие, добре соблюды образ Божий в души Твоей, и зраки изобразуя святых, немощные исцеливи тростью Своею, изобрази и во мне добродетельные виды всеславнее. Преподобные отцы наши, печерсти, молите Бога о нас, Григория Всеблаженне, чудес благодать от Бога приемы, и те заимения от дел подобных, ныне предвори, удиви и на нас Твоими молитвами Его благодать. Преподобные отцы наши, печерсти, молите Бога о нас. Моисея, чистоты хранителя крепкого, яко оного прекрасного Иосифа, движим Христе, к Тебе в молитву помилуй нас. Преподобные отцы наши, печерсти, молите Бога о нас. Иоанне многострадальне, иже смиренное тело свое стеснение неослабными порабощей, и живо погребися, желая разрешитеся и со Христом соединитеся, от лимя избави. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Прохоре Всеблаженне, хлебы сущими отбыли и соли от пепла, гладом тающие препитавы, умоли Христа,
припитайте и нас душевным гладом исчезающих, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Не остави меня к Тебе прибегающая, в радовании бесом быть и владычице, но необоримая Твоя молитва, да не сложит сих советования. Просвети нас, о велении Твоими, Господи, и мыслию Твоею высотою, Твой мир подашь нам, человек. Подобные отцы наши печерские, молите Бога о нас, Марка и Вору повеление мертвых, послушав, умершленными о падении восставим, молитвами Твоими спасим. Преподобные отцы наши печерские, молите Бога о нас, Феофил Треблаженец, лес ради очистив словолюбие осквернением, и мне моли даровать и себе избавлению. Преподобные отцы наши печерские, молите Бога о нас, все блаженью аним, и же брат Твоего по представлению по движениям тела Твоего почет, и спасности того Творца нам милостью сотворим. Преподобные отцы наши печерские, молите Бога о нас, удушевленный бывший сокровищ, от сребролюбивого мучителя, тленный сокровище у вас истязующего, пострадавший не по вине небесных сокровищ, причастен, покажите, Василий Федоре все блажение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и улютеплению подобиям, многовременную болезнь претерпелась и усердно, и ныне мне болезненным сей покой, болезнь имя всяких избави, равна на любимене, и ныне присного веки веков, аминь, вишь нашу налой многомилостием, и сияку Бог облегчим, приема нас, молящуюся Матерь Твою, и уже тело на стивление приводи. Молитву проведу по Господу, и тому возвещу печали моя, яко за душа моя исполнится, и живот моя да приближится, и молюся я. Спиридоне незлобиве, еже огненную печь мантию своей угасил еси, яку огнь любовь вжег в сердце твоем очи ко Господу, я же на невелярова угаси стреляние молю тя. Преподобние отцы наши печерстии, молите Бога о нас, Никодиме постников сияние, и же никогда же усне возбранилось и воспевать его в псалме кладыку, не пристай моляся ему прилежно, избавите все от ли и беды скорбей преподобне. Преподобние отцы наши печерстии, молите Бога о нас, расплыся умерщвлением плоти первие, от иудей же расплыся второе, крепкие евстратие и многое дерзновение у Христа обред, от бед избави мя. Преподобние отцы наши печерстии, молите Бога о нас, избави мя твоими молитвами, нико не славне, иже мышцею Христовую высокую, от пленения избавлен, спасеси своего мучителя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, бессмертие бред, о Христе бессмертнем, Царе и Бозе, Афанасия блаженне, по скончании своим пожилыся во многих летях, плача всегда, тем же ныне оживи мя, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. Пречистое очищение родше, Отцу примирившего мир, вем чистое, яко раздражих его безмерными моими согрешения, но молю, умилостиви мне того паки, матерними твоими мольбами. Молите Бог! Подобные печерские,
молимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, сохрани нас, Боже, Твою благодатью, Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Преснодеву Марию со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи! Ты быси Царь мира и спас душ наших, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Бога избранный Отче и Вече, Христа приобрящите, тем же и слышите от немощных нас и грешных сия песнопения. Радуйся, Антония, воздержание, смирение, послушание, безмолвие зерцало. Радуйся, вере православной крепкое забрало. Радуйся, Феодосия, монашеское похвало.
радуйся, обители Твоя велелепная слава, радуйся, Михаиле, первый архипастырь и наши учителю, радуйся, вере Христовой, усердный насадителю, идолослужению и искоренителю, радуйся, Прохоре, чудотворче всеблаженный, хлебе сущим от бели и соли от пепла, владом тающие люди припитавы, радуйся, Иоанне, постом неизреченным просиявы, радуйся, Феодоре и Василии, во времени жизни взаимной любви Христове союз в себе связавший, радуйтесь от корыстолюбивого князя Всеслава крепко пострадавший, радуйтесь, якой поблаженной кончине вашей, во единой расе дружелюбной почисти, радуйтесь, яко во едином часе, ко престолу Божию пристасти, радуйтесь, все преподобные отцы наши печерси, всемирные святильницы, великие и преславные чудотворцы. Радуйтесь, все преподобные отцы наши печерси, всемирные святильницы, великие и преславные чудотворцы. Множительствовать, посреди вас обретесь, пособствуя вам в различных подвизах, наипаче же в обрании со духи злобы под небесными, ибо ощавши вас благодати Духа Пресвятого, овому подая дар пророчества, овому же дар исцеления, иному власть изгонять и духи нечистые, веже благодать сие приемши, не вознесостися духом своим, но в простоте души и сердца со смирением, благодарением, благодателю Богу. Песнь воспесь, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Разум неуклоненный, и крепкую верою в Бога вооружившийся, пути спасительного державшийся, отцы всехвальные, Его же и свершисти преславно с помощью Христа и пречистой Его Матери, с Ее помощью нам, хотящим богоугодному житию вашему подражать, и спросить Его престола Всевышнего, да благодарно воспоем вам, радуйся, Поликарпе, главо пресветлое, жития святых, конечно, списав и воедино собрави, радуйся, яко с ними у престола Троицы Пресвятые представили, радуйся в Орлааме, уме благодатной, пещеру темную и тесную, и светлым, пространным палатом предпочты, радуйся за тотканные одежды на руку и на чистые приемы, радуйся Дамиане, целебницы безмездным молитвами и святым елеем, болящих врачевами, радуйся, купно жития на небесах с преподобным Феодосием, Господь себе испросивый. Радуйся, Никодиме, в печенье хлебом, священных 30 лет потрудивися. Радуйся, Лаврентию, затворе теснейшим, много лет не подвязавися. Радуйся, Афанасии, дар слезы, умиление от Господа получивый. Радуйся, Еразме, за украшение храма Божией Матери, палату красоты неизреченной небесных царствий от Христа сяжавы. Радуйся, Луко, заповедей Божьих усердных делателю. Радуйся, Нектарии, послушание неленостных исполнителю. Радуйтесь, все преподобные отцы наши печерси, всемирные святильницы, великие и преславные чудотворцы. Радуйтесь, все преподобные отцы наши печерси, всемирные святильницы, великие и преславные чудотворцы. Блаженне, болезни различные врачевал еси,
Благодать и сила Тебе ныне присуща, паче же и умножишася. Тем же молим Тя, исцели наши недуги, уврачуй страсти душевные и телесные, да здрави суще душей и телом, воспоем прославшему Тя Христу. Аллилуйя! Аллилуйя! Отцы богоприятни, ваша бо молитвы мномущу престола Божия, сего ради прибиваем к вам, яко великим помощником нашим и заступником, славяще Васице. Радуйся, Иоанне, яко послушание и покончение свое проявил еси. Радуйся, яко старшему брату свой смертный одр уступил еси. Радуйся, Феофиле, яко братним послушанием от гнева исцелился еси. Радуйся, яко вместо гнева умиление и слезы непрестанные возымел еси. Радуйся, кукше священно мучениче, яко язычников множество ко Христовой вере привел еси. Радуйся, яко за Христа с учеником Твоим во главу усечен был еси. Радуйся, Алексие, молитвы умные добрый делателю. Радуйся, Григорие, икон святых благовейный писателю. Радуйся, Саво, чудес великих творителю. Радуйся, Сергие, послушание прихвальный рачителю. Радуйся, Меркурие, житию бесплотных поревнователю. Радуйся, Пимене, но болезненный, крепкий на Бога упователю. Радуйтесь, все преподобные отцы наши печерские, все мирные светильницы, великие, преславные чудотворцы. Радуйтесь, все преподобные отцы наши печерские. Возлюбисте же вседушно узкую и прискорбную жития, монашескую стезю, и сей усердно потекосте, отцы богомудрии, тем же и Господь, видя ваше благое произволение, заповеда ангелам своим споспешествовать и вам и укреплять и вас, сего ради хотящему всем человеком спастися, Христу поем, аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Слышаще люди, як Господь прославит святым нетлением телеса ваша, и даровав вам благодать целить недуги и болезни, притекают к вам движимые верою с востока, запада, севера и юга, похваляющие вас приветствии таковыми. Радуйся, Несторе, первый русский битописателю, радуйся, житий святых,
Отце в печерский сказателю, усердный во всем подражателю, радуйся и в стратие, доблей мученичи и постниче, сообразно самому Христу пострадавый. Радуйся все язвы Господа Иисуса, на теле своем понеси. Радуйся, Эладие, затворников похвало. Радуйся, Иеремие, прозорливых славо. Радуйся, Моисее, целомудрие светило. Радуйся, Иоанне, девство победо. Радуйся, Марко, его же честни руце груби святым ископаша. Радуйся, его же гласа мертвый послушаша. Радуйся, Николо, княже, послушание братьев печерской всецело себе предавы. Радуйся, Григорие, и же потоплением в реце кончину блаженную приявы. Его же тело причесное в келии чудесно обретеся. Радуйтеся все преподобни отцы наши печерские, всемирние светильницы, великие преславные чудотворцы. Радуйтеся все преподобни отцы наши печерские. Видя Дионисий, богомудрый телеса ваши, в гробах святолепно почивающие, егда вниде погодите в день Пасхи Христовой, от избытка любви и благоговения к вам возва, святые отцы и братья, ныне есть велик день, Христос воскресе, и о чудесе, слышит Аби от вас громогласно и воистину воскресе, дивящийся чудеси сему преславному, поем воскресшему и пребывающему во век века Христу Богу. Аллилуйя! Аллилуйя! Пещерного вы есть отцы прихвальни, путь иноческого жития освящающие, и на круге святые церкви православные пресвято блистающие. Слава во всечестных подвигов ваших, во вся мира концы протече, исповедание же святые веры ваши, всю вселенную блиста, всего ради дерзаем приносите вам сия убогая наша пения. Радуйся, Анисиме, яко теснотою затвора пещерного пространное селение райское вопрошел еси. Радуйся, яко алчбою и жаждою насыщение бесконечное лицезрение Божие улучил еси. Радуйся, Матфея, яко за чистоту души и тела дара пророческого сподоблен был еси. Радуйся, яко кротостью и незлобием высоких достигл еси. Радуйся, Исаие, кладезю глубокий смирения. Радуйся, источниче, неиссякаемый чудотворений. Радуйся, Аврааме, сыне святого трудолюбия. Радуйся, Нифонте святителю, поборниче православия. Радуйся, Сильвестре, бисере причесный. Радуйся, Пимене, сосуде Духа Святаго избранный. Радуйся, Ануфрие, языком молчаливый, умом хваливый Бога. Радуйся, Анатолие, терпеливый душею, разумом целомудренный. Радуйтесь, все преподобни отцы нашей печерсти, всемирние светильницы, великие и преславные чудотворцы. Группа
проповедницей нам является честная десница Твоя Спиридоне Богоприятне, ею же православных чад Твоих поучаешь, как у персты слагать и подобает Твое изображение Креста Святаго на челе, уста же расколу учителей заграждаешь, яви обличая их неправое учение о перстослужении, сим бо образом осенив себе крестным знаменем, отошел еси ко Христу, Ему же предстоя молися, да угасит безмерно горящую пестрости в наши, да дарует нам истинное усердие славословить Его непрестанно во псалмех и пениях духовных всей жизни и в будущей, да сподобит нас петь Ему Аллилуйя. Пресветлое светило Богознаменитая обитель ваша, отцы преподобные, и всю землю русскую благодатью Божию просвети, юже кровными потыва воздвигосте, и на нюже благодать свыше молитвами вашими, и святыми подвиги привлекосте, ревнуя бо поревновасте пророчеству во апостолях первозванного, не солгатися еже рече, на горах сих воссияет благодать Божия, и вера умножится, тем же вам, яко виновником пророчества, оного зовем. Радуйся, Арефу, яко Господь милость свою на тебе удиви, радуйся, яко Господь украденное богатство твое милостыню тебе вмени. Радуйся, Феофиле, ему же земля бы сложим, власяница одеждою. Радуйся, Сесое, ему же бдение бы сном слезы упокоением. Радуйся, Алипие, ему же ангели в трудех святого иконописания, помощники быша. Радуйся, Симоне святителю, его же святи и руце, жития святых написаша, и нам на пользу душевную предаша. Радуйся, Никоне, Антоне, первый благоговейный учениче. Радуйся, Феодосия, в делях монастырских, уседный сотрудниче, и в душеспасительных подвизях рачительный соучастниче. Радуйся, Феофане, яко тело постом умертвил еси. Радуйся, Анисифоре, яко душу бденными молитвами оживил еси. Радуйся, Макарие, яко за жизнь святую нетлением тела от Господа почтен был еси. Радуйся, Анастасия, диаконе, благоговейный и страдальче предивный. Радуйтесь, все преподобные отцы наши печерстии, всемирные светильницы, великие и преславные чудотворцы. Радуйтесь, все преподобные отцы наши печерстии, всемирные светильницы, великие и преславные чудотворцы. Страну нашу благодатью свою обогатите и дайте образ хотящим спастися. Подвижу вас Духом Святым на велими скорбны богоугодны житие, им же удивись не токмо человеков на земле, но и ангелу на небеси, вы бо отцы богоносни, еще раз заключившись ати во гробе, все усердно в теплоте сердца и души, единому Богу по работости, благокрасно поющую песнь Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Новой жизни с отцами и учителями явисися, я же на Руси ниже именовася, когда сию насадисти добрую коренистем, тем же бесчисленным множеством монасующих, последующим душеспасительным стезям вашим, благодарно вам воспевают. Радуйся, Аврааме, яко Христа Господу всей душею и сердцем возлюбил еси. Радуйся, к его ради труды вели, затвору пещерную подъял еси.
Радости вы да надесь, братья прекрасные, яко Церкви Божией, Матерь Небеси, подобно украсили есть тем. Радость яко за труды ваши, динарии от Сына Христа Бога, Царства Небесного, восприяли есть тем. Радуйся Исаакием, яко при мноими страданий дьявольскую прелесть не сложил есть им. Радуйся Илье, яко воздержание, подвиг, бесстрастие, благодать обогатился есть им. Радость младенче мученичи Иоанне, яко кровь твою святую неповинно за Христа пролиял есть им. Радуйся Никоне, яко на кресте простершим воле длани Христу терпением и незлобием уводил есть им. Радуйся святителю Ефреме, яко пчела сот присладок, так как ты устав студийский в обители Печерскую принес есть им. Радуйся Тите блаженней, яко гневную бес со смирением попрал есть им. Радуйся, как тму лукавую деву надалече от нас прогоняешим. Радуйся, как свет еры не гневать на ближнего, собою нам проливаешим. Радуйтесь, все преподобные отцы наши печерские, всемирные святильницы, великие и преславные чудотворцы. Радуйтесь, все преподобные отцы наши печерские, преславные странные и преславные чудо благодати небесные, проявися во очи всех верных. Пещера разбойников храмом Божиим соделася, и где же бо грех преизобилова, там и благодать приумножися, и где же терпь беззакония укоренися, там и кедри рая Христова возрастоша, и где же блато смрадное греха бяше, там и источницы бессмертия воскипеша, и где же смерть обладаше, там и Господь воцарися, дивящийся изменению десницы Вышнего, зовем Аллилуйя! Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя! Все ваши приближения, отсечания, желания и попечения бяше, все злобивому рода христианского врагу, гордую главу попратии сутрети, Господа же Иисуса Христа, в душах и теле всех ваших возвеличите и прославите, всего ради приветствия Васице, радуйся священному ученичу Лукиане, яко уготовася тебе небесное жилище, радуйся, ибо яко страдальцу даровася тебе нескончаемое райское покоище, радуйся, Лаврентие, яко суеты мирские избег еси, радуйся, яко к общежитию с миром ангельским восек еси, радуйся, Пафнутие, яко помни часть смертной непрестанно слезил еси, радуйся, яко при кончине от ангела утешения сподобился еси, радуйся, Мартирие, яко за великую чистоту и постнические подвиги, дар оцелите и болезни сподоблен был еси, радуйся, Иларионе, яко тихостным и кротким нравом по имени Твоему, кроткому Господу Иисусу благоугодил еси, радуйся, княже Феодоре, яко в честь и славу Церкви Православная много потрудился еси, радуйся, Дионисие, яко воистину воскресе Господь, от преподобных отцев день Пасхи услышал еси, радуйся, Афанасие, яко красное мира сего презрев, блато уменил еси, радуйся, святителю Феофиле, пастырю добрый, яко запасомых тобою и живот положить и готов был еси, радуйтесь, все преподобные отцы наши печерские, всемирные светильницы, великие и преславные чудотворцы. Радуйтесь, все преподобные отцы наши печерские. Великие и преславные чудотворцы.
Небесное Благочества предлагаете нам и к безмездным лечбам своим всяны созываете, не хитростьми человеческими, не обязаньми, но действием Святого Духа душевное и телесное исцеление преестественне подаете, ежеприемлюще обильно род всякий возраст, благодателю и промыслителю зовет благодарно. Аллилуйя! Аллилуйя! Могут достойно воспеть и вашей святыни, тем паче мы убози и словом, и разумом, тими песнями восхвалим вас, Отцы, ангелом, равночестней, обаче побуждение усердием и любовью, я же к вам дерзаю менчать вас сими недостойными похвалами. Радуйся, Зеноне, постом и многими иными подвиги иноческого жития светло просиявы, радуйся смирением и кротостью и послушанием землю кротких наследивый, радуйся, Григорий, зельем им же питался еси, здравие болящим преподавы, радуйся, Ипатия, святым отцем в болезнях со всеусердием послуживы, и за сие благодать Духа исцелять и недуги восприявы, радуйтесь, отцы преподобные, их же причестные главы, во здравие души телес наших мира источаю, радуйтесь, их же пресвятые души, в неизреченней славе Божию престолу предстоят, радуйся, Моисея, яко молитвами, постом и веригами страсти умертвил еси, радуйся, Иосифе, яко вратами смиренного и усердного послужания вечный покой вшел еси, радуйся, Павле, яко николи же в праздности времени препроводил еси, тем же сотруждающимися и обремененными водворился еси, радуйся, Сесое, яко чрезмерными подвиги постничества не токмо человеком, но и ангелом удивил еси. Радуйтесь, Леонтия и Геронтия, яко из младенчества Христа возлюбили есте. Радуйтесь, яко в отрочестве в подвизях наставником соравнялися есте. Радуйтесь, всепреподобные отцы наши печерские, всемирные светильницы, великие преславные чудотворцы. Радуйтесь, все преподобные отцы наши печерские, всемирные светильницы, великие преславные чудотворцы. Многих всех обращения и спасения милостивно ищай, премилосердный Христос Бог наш, других вас, отцев Египта, Фиваиды и Палестины, Руси прояви, да вам и многих вразумит и покажет вашим житием путь ко спасению, чем вы, потрудшися, добре преуспесте, в неведении сущих евангельской истине, неленостно поучая, правоверы и праведности, и хранение Божьих заповедей, и богоугодному и чистому житию словом и делом непрестанно возбуждасте, Богу помощнику песнь поюще. Аллилуйя! Аллилуйя! Будете нам, всехвальные отцы, с теплою верою, усердием и любовью к вам прибегающим, ограждающие нас противу чувственных и мысленных врагов наших, да не убоимся их, но да побеждаем тие молитвами вашими ко Христу Богу, зовуще с благодарением к вам сице. Радуйся, Несторе, нижняя презревый, вышняя же возлюбивый. Радуйся, яко пред кончиною самого Господа Иисуса Христа со ангелы, видите, сподобивайся. Радуйся, Феодоре, яко хранение устом своим положил еси.
радуйся, памбо исповедниче, боги языческие, проклявый имя же Господа небеси и земли исповедовый, радуйся, софроние, затвором крепким и железом тело стесневый, душею же и умом, со псалмопением к небеси непрестанно поривый, радуйся, панкратие, яко болящим благодати Духа Святаго исцеление источаеши, радуйся, Анатолие, яко духи лукавые от приходящих к Тебе с верою прогоняеши, радуйся, Мардарие, нищеты и нестяжание любителю, радуйся, Аммоне, древним отцем святым, в подвизе всеусердный подражателю, радуйся, Пиоре, страсти телесные огнем воздержания попаливый, радуйся, Мартирие, добродетельным нравом душу просветивый, радуйся, Руфе, вообраз житием своим постником и подвижником бывый, радуйтесь, все преподобные отцы наши печерские, всемирные светильницы, великие и преславные чудотворцы. Радуйтесь, все преподобные отцы наши печерские, всемирные светильницы, великие и преславные чудотворцы. Пение всякое хвалебное побеждается множеством преславных ваших подвигов и трудов чрезмерных, превосходящих житие человеческое, но ангельскому подобное, тем же и похвалам от ангел паче, а не от человек, вам приносимым быть и достояше, обаче усердное наше видящее произволение, с верою и любовью приносимое нами, примите пение и спросите нам оставление грехов, и да в добром исправлении и покаянии скончаем временное сие житие наше, вечным же да сподобимся молитвами вашими, пейте Богу, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Свет вам незаходимый воссия, возненавидевшим страстей тьму угодницы Божией преславнее, веселье же нескончаемое восприя вас, добрый подвиг с отчаянием скончавших, тем же предстоящее престолу Христову, поминайте нас, поющих вам сия, радуйся, Евфросиния, горнего Иерусалима, тщи пречестная, радуйся, дольнего Иерусалима, нашего града Киева, Мати Пресветлая, радуйся, Иулении, Дева, Лилия Прекрасная, произрастшая в земном Христовом саде, радуйся, процветшая в небесном Его вертограде, радуйся, Макария, священномученичи, яко до смерти верен пастырь был еси, радуйся, яко прежде, неже приятите престол на земле чувственный, на престолы мысленные предпослался еси, радуйся, Кассиане, затворниче дивный, радуйся, Арсения, яко за богоугодные временные, вечно от Христа упокоен еси, радуйся, Ефимия, яко пощение ради Твоего великого и немолчного славословия Богу, райских сладостей насыщаешься и со ангелы поеши, радуйся, Вениамине, яко раздав имение Твоя на лоне Авраама почиваеше. Радуйся, Тите, яко земного царя воинство оставил еси, да небесному царю храбрейший воин будеше. Радуйся, Ахилло, яко от юности распялся еси житию и страстем, да распеншегося волею на кресте Христа приобрящеше. Радуйтесь, все преподобные отцы наши печерские, всемирные светильницы, великие и преславные чудотворцы.
Радуйтесь, все преподобные отцы наши печали. Отцы духоносные, чудеса многие содеясте, храм пречистей Госпоже, Деве Богородице пречуден создасте, яко невесту прекрасну златом, сребром и каменем многоценным украсисте, в он же люди от всея вселенная приходящие, восхваляют о вас Христа Бога, поющие Ему Аллилуйя. Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя. Поющие ваше безмолвное житие, похваляем подвиги ваша, пост молитвы, слезы, колено преклонения, всеночные бдения, плоти умерщвления, духа сокрушения, долу легания, смирение, кротость, молчание, терпение, нищету, нестяжание и вся точтем. Я же любви ради Христовой подъясте, тако воспевающе. Радуйтесь, Паисие и Меркурие, яко в неразлучней жизни и единодушней любви братской пожисте на земли. Радуйтесь, яко единою жизнью и радостью купе наслаждаетесь со Христом и на небеси. Радуйся, Макарие, ибо яко Самуил в юнем возрасте в служение Господу предназначен был еси. Радуйся, Пимене, ибо яко пшеница гумна Христова в житнице небесное предопределен был еси. Радуйся, Силуане, яко на крыльях поста и молитвы к Богу возлетел еси. Радуйся, Агафоне, яко на плещах добродетелей высоких в горние подъят был еси. Радуйся, Захарие, яко бесом страшен был еси. Ангелом же собеседник явился еси. С ними же и ко престолу Троицы Пресвятые воспарил еси. Радуйся, Лонгине, яко путем узким право шествовал еси, им же и рая Божия доспел еси. Радуйся, Игнатие, княже пресветлый пещерного града, радуйся, пастырю предобрый богоизбранного стада, радуйся, мученичем младенче за Христа от ирода бесчеловечного, чашу смерти испивый. Радуйся, землю Востока, кровью освятивый, и нашу страну пришествием Твоим благословивый. Радуйтесь, все преподобные отцы наши печерские, всемирные светильницы, великие и преславные чудотворцы. Радуйтесь, все преподобные отцы наши печерские, о все блажении и всяких похвалений превыше, преподобные отцы наши печерские, примите сие малое вам приношение, яко же и Господь прият две лепты вдовицы, и не вознушайтесь молением нашим, яко и Христос не вознушайся лобзания блудницы, но сподобите нас ходатайством вашим ко Господу, в добром исправлении покаяния скончайте житие сие, и с молитвой его во всех в сердце и душе отойти от сия временной жизни вечной, и пристать и престолу Всевышнего, и где же вы предстоите с Архангелом Иоанном и со всеми святыми песнями пеющими. Аллилуйя! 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 Аллилуйя!
преподобни отцы наши печерские, примите сие малое вам приношение, яко же Господь прияд велепте вдовицы, и не вознушайтеся молением нашим, яко и Христос не вознушашася лобзание блудницы, но сподобите нас ходатайством вашим ко Господу в добром исправлении и покаянии скончати житие сие, и с молитвою во усте, в сердце и душе отойти от сия временной жизни к вечней, предстати престолу Всевышнего, и где же вы предстоите со архангелы и ангелы, и со всеми святыми песнь поюще. Аллилуйя! Аллилуйя! Похвалений превыше, преподобни отцы наши печерские, приимите сие малое вам приношение, яко же и Господь прияд велепте вдовицы, и не вознушайтеся молением нашим, яко и Христос не вознушася лобзание блудницы, но сподобите нас ходатайством вашим ко Господу в добром исправлении и покаянии скончати житие сие, и с молитвой его в устах, в сердце и душе отойти от сия временной жизни к вечней, и предстати престолу Всевышнего, и где же вы предстоите со архангелы и ангелы, и со всеми святыми, песнь поюще, аллилуйя. Аллилуйя! Мирские многомятежные молвы избегости, в пещерах тесных и темных селистися, и где же труды вели и подвиги подъясти, да Христа приобрящите, тем же и слышите от немощных нас и грешных сия песнопения. Радуйся, Антоний, воздержание, смирение, послушание, безмолвие зерцало, радуйся, веры православной крепкое забрало, радуйся, Феодосия, монашеская похвало, радуйся, обители Твоя, велилепная слава, радуйся, Михаиле, первый архипастырь и нашим учителю, радуйся, вере Христовой, усердный насадителю, идолослужению и искоренителю, радуйся, Прохоре, чудотворче всеблаженный, хлебе сущим от бели и соли от пепла, гладом тающие люди припитавые, радуйся Иоанне, постом неизреченным просиявый, радуйся Феодоре и Василии, во времени жизни взаимной любви Христове союз в себе связавший, радуйтесь от корыстолюбивого князя Всеслава крепко пострадавший, радуйтесь, як и по блаженной кончине вашей, во единой расе дружелюбной почисти, радуйтесь, як в едином часе ко престолу Божию пристасти, радуйтесь все преподобные отцы наши печерские, всемирные святильницы, великие и преславные чудотворцы. Радуйтесь все преподобные отцы наши печерские, всемирные святильницы, великие и преславные чудотворцы. Богу, Отцу, Сыну и Святому Духу,
Честна пред Господем смерть преподобных Его. Честна пред Господем смерть преподобных Его. Честна пред Господем смерть преподобных Его. Что воздам Господеви о всех, я же воздаде ми. Честно пред Господем свет преподобный Его. Честно пред Господем свет преподобный Его. Честно пред Господем свет преподобный. Святых почиваешь, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа. Суть Отца Моим, и никто же знает Сына, так мой Отец,
и Отца, кто знает Его Сына, Ему жаждущего ли Сын открыть ей. Придите ко мне все труждающиеся обременения, я успокою вы. Возьмите иго мое на себе и научитесь от меня, как кроты есть смирен сердцем, и обрящите покой душам вашим, иго мое благо, и бремя мое легко есть. Слава тебе, Господи! Слава тебе! И болезни сердца моего облегчи. Преподобные отцы наши печерские, молите Бога о нас. И разме мудры, и же богатство свое истощил еси во благолепие храма Божия, твоими молитвами храм мне покажи духовный. Преподобные отцы наши печерские, молите Бога о нас. Сребролюбие потопивый змея слез тучами, орехо славней, яко имей дерзновение, молися о нас ко Господу. Преподобные отцы наши печерские, молите Бога о нас. Тите блаженне, гневного беса смирением поправы, и пи меня постником единоремнителю, избавите меня от искушений бесовских вашими молитвами. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу,
Антонием, мученичи и тверды Евстафии, купе с Иоанном, гордыню Алгердову, до земли незложивой, умерщвляющей мя страсти, успите, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. На моление мое ныне умилосердися, и радость печали место даруйми, да пою тебе, владычице, и вопию сыну твоему, благословен Бог, Отец наш. Царя небе! Наши печерские, молите Бога о нас, о кукшем мученичем, священником правило, постником и преподобным украшение, и же в проповеди Евангелия соучеником Твоим честным, конец прием, яко апостол, молитвами Твоими и мене, на путь спасения настави, преподобные отцы наши печерские, молите Бога о нас, Несторе Богомудре, житий святых списателю, первейший и ревнителю о нем добрый, славы о них молитвами Твоими, яви мя общника, преподобные отцы наши печерские, молите Бога о нас, Поликарпе славне, тех же жития святых, конечно, исписави, и воедино собрави, князе животни Твоими молитвами, и мне написатися сподоби, преподобные отцы наши печерские, молите Бога о нас, яко живи суще богоносні, и по смерти блаженному Дионисию от среди гробов, от вещастия воистину воскресе Господь, умершленна мя страстьми оживите, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, Ефросинию, радование Полоцкое, и девам сияние Христе мой, Тебе привожду молитвенницу, и я же ради спаси мя, и ныне и присно, и во веки веками, Царя Небесного родшая, дерзновение матернее, яко и муши к нему, Дево, избави нас от бед. Молите Бога о нас, Михаиле, Ларионе, Петре, Алексее, Ионо, Фоте и Киприане, Божественне Иерарсе, Ефреме, Николае, Никито, Исаие, Миноше, Лукое, Феоктисте, Бога нам умилостивите, преподобные отцы наши печерсти, молите Бога о нас, Леонтие, Стефане, Германе, Нифонте, Марине, Ефиме, Лаврентии же, Дионисии, Симоне, яко приемшие власть от Бога, просите и мне оставления, преподобные отцы наши, печерсти и молите Бога о нас, Симоне и Иерархо, иже Агнца Божия первое приносяй в жертву Вседержителю, последи же и себе самаго, яко агня приведи в жертву, спаси мя Твоими молитвами. Преподобные отцы наши печерские, молите Бога о нас, священномучеников украшение Макария блаженне, иже прежде даже приятий престол на земле чувственный, на престолы мысленные предпослался еси, Богу мя примири. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, привожду ти о все щедре и улеонию присно светящую свящу, елеем благодати обдержимую, и я же молитвами от всякого зла соблюди мя, и ныне и присно и во веки веков, аминь. Со святыми ангелы, с божественными апостолы, со славными мученики и всеми преподобными, Твоего моли Сына и Бога, Богородительница Пречистая, от бед избавите души наша. Воистину, Богородица, Отец.
помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом Господине и Отце нашем, святейшем патриархе Алексии, и о Господине и Отце нашем, блаженнейшем митрополите Владимире, и о Господине, высокопреосвященнейшем архиепископе Павле, и о Господине, высокопреосвященнейшем архиепископе Митрофане, и всей во Христе, братья наши. Господи, помилуй нас, и помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о богохранимей стране нашей, властях и воинстве ее, да тихое и безмолвное житие поживем, во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй нас, и помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся за всю братию и за все православное. Господи, помилуй. Услышанный Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли и сущих море далече, и милостью, милостью буди, Владыко, орец всех наших, и помилуй ны. Милости Бог и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. О преподобным и богоносным отцам нашим, Антонию и Феодосию, всем преподобным Печерским, со умилением сердец наших помолимся. Преподобные Печерские, светила земная пресветлая, от темных мест пещерных земли русской славно просиявшей, и с ее многими светозарными ангелом равного вашего жития звездами онебесившей, всю же вселенную высоких добродетелей светлыми, чудес божественных блистаниями удививши, и ныне смертным западом плотски на время во гроб зашедши, душами же со Христом солнцем, правды сущи праведницы, просвещаетеся, яко солнце во Царстве Небесном, и держи молитвенни ваших Богу свету тучи, а в Отечестве своем простирающе не забудете ины, всегдашние свои молитвенники, но с чист растей и скорбей пребывающие, свыше благодатные презирать о сиянии, якода во свете добродетельного вашего жития, правоходящий, сподобимся зреть и свет неприкосновенные славы Божии, хвалящий его купно с вами, нескончаемые веки. Аминь. Премудрость.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейший Херувим и славнейший, без сравнения Серафим, без истрения Богослова Рожью, сущий Богородицу тебе величаем. Слава тебе, Христе Боже, упование наше, слава тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Блаженнейший Владыко, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвенно пречистая Своя Матерь, святых славных и всех хвальных апостолов, святого апостола великого князя Владимира, княгини Ольги, святых священномучеников Макария Владимира, митрополитом Киевских, и же святых отца нашего Николая, архиепископа Великийского чудотворца, преподобных и богоносных отец наших, Сергия Никона Радонежских, Серафима Саровского, Иова Почаевского, Антония, Феодосии, прочудотворца Киева Печерских, святых и праведных Бога, Отец Якима Иоанна, и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. И спалась!